Спасибо большое за то, что вы пришли на наше мероприятие. И мы очень рады, что мы в Алматы, и здесь мы можем организовать мероприятие. И благодарю Центру русского краеведения за то, что помогли нам организовать это замечательное мероприятие. Теперь мы начнем наше мероприятие. Сначала я хочу вам кратко рассказать о нас, кто мы такие, чем мы занимаемся. Сначала я расскажу о писательнице Чон Нихён. Чон Нихён родилась в Сеуле. Активная творческая деятельность началась после награждения премии для молодых авторов за новеллу «Романтическая любовь» и «Общество». Это было в 2002 году. В последующем была также награждена несколькими престижными литературными премиями. На русском языке изданы романы «Милый мой город», переведен на 7 языков, в том числе и на русский. «Тебе лисмас» переведен на японский, испанский и русский язык. И сборник рассказов «Когда причиняет добро» тоже переведен на русский. В 2023 году сборник рассказов «Когда причиняет добро» попал в длинный лист премии «Ясная поляна» в категории «Иностранная литература». Сейчас именно этот сборник рассказов пользуется в Казахстане и в России, пользуется популярностью. Теперь кратко расскажу про меня и про моем партнере. Мы с Александрой Валентиновой занимаемся художественным переводом с 2009 года. Совместно мы перевели «Милый мой город», писательница Чон Нихён. Никто не узнает Ким Йонг Хан, «Женщиновый вкус одиночества» Кимиран. Я буду скучать, а вокруг было лето, тоже Кимиран. Дом нашего будущего Бан Кён Сок, писателя. Огненная река О Джон Хи. Потом на краю жизни Чон Мин Гуан. В общем, мы потом с 2017 года я перевожу книги современных русских писателей, как, допустим, книги Лавры, Авиатор Водолазкина и «Зеленый шатер» Улицкой, и «Дети мои безуятельные». И в последнее время я перевела еще детские рассказы Донецкого, Денисные рассказы и сборник рассказов Чехова. Вот. Теперь мы начнем наше ток-шоу. Сейчас я хочу вам сказать, прежде чем начать наше ток-шоу, это мое первое ток-шоу с писательницей. Я сама очень волнуюсь, если честно. И это мой первый опыт мероприятия, организации мероприятия в Казахстане, Алматы. И мы будем очень стараться, чтобы вам было полезно и интересно. Но вы имейте в виду, что, может быть, я могу как-то ошибаться, делать ошибки, но мы будем стараться. Теперь начинаем ток-шоу с писательницей Чон Нихён. Ток-шоу из мира. Так, мы будем так вести ток-шоу. То есть я буду спрашивать в основном, потом наша писательница
будет отвечать на мои вопросы. И потом мы будем вот так разговаривать, и потом мы будем, то есть я буду спрашивать вас. Может быть, какие вопросы, там, что-то вас волнует, интересует. Вы можете задать нас, меня и писательницу, и мы будем отвечать на ваши вопросы. Хорошо? Так. Первый вопрос. Вы могли бы нам рассказать, над чем вы работаете сейчас? Какая учитель, наверное, давайте послушаем, попросим рассказать вам. Привет. Здравствуйте. 안녕하세요. 저는 한국에서 온 소설가 정연이라고 합니다. 반갑습니다. Здравствуйте. Меня зовут Шаньон. Я писательница из Южной Кореи. 저는 2002년부터 소설을 쓰기 시작해서 20년이 좀 넘게 이제 22년, 23년째 한국에서 소설을 쓰고 있습니다. Я начала писательскую карьеру с 2002 года, и почти 22-23 года я я пишу книги. 오늘 이렇게 개인적으로도 제 카자흐스탄에 항상 오고 싶었던 곳인데 이번에 처음 왔어요. 그것도 개인적으로 무척 기쁘지만 이것이 한국 문학 행사로 한국 작가 초청 행사로 카자흐스탄에서 처음 열렸다고 들었습니다. 오늘이 최초라고 들었습니다. 그래서 제가 한국 작가를 대표하는 것은 아니지만 모든 일에 처음이 항상 있잖아요. 그래서 제가 이런 자리에 늦었지만 한국 작가로 오게 되어서 무척 큰 의미가 있고 영광입니다. 그래서 오늘 제가 정희연 작가로 왔지만 혹시 한국 문학이나 한국 작가, 한국 문화에 관심이 있으신 분들이 계시다면 제가 어떤 그런 소통의 창구가 되기를 바랍니다. Я давно хотела побыть в Алматы, и я очень рада, что в качестве корейского писателя я приехала в Алматы. И поскольку я знаю, что корейский писатель до меня ни разу не приезжал в Алматы, и я очень рада, что я здесь и с вами встретилась. И сейчас я приехала не как конкретного корейского писателя, а как представитель корейской литературы. Так, теперь начнем. Да, так все. Вы могли бы нам рассказать, над чем вы сейчас работаете? 작가님 근황을 말씀해 주실 수 있을까요? 네. 현재 하고 있는 저는 지금 근황이라면 올해 2025년에 2권의 책을 출간할 예정이라서 그 작업을 열심히 준비를 하고 있습니다. 여름에는 단편 소설 여러 권을 묶은 그런 한국에서 소설집이라고 하는데 출간할 계획이고요. 그리고 그보다 좀 빨리 봄에는 제가 그 유기견 강아지를 키우고 있는데 그 키우는 이야기를 담은 에세이를 써왔거든요. 그래서 그 2권의 출간을 준비하면서 일을 하고 있습니다. В этом году выйдет 2 книги, над которыми я сейчас работаю. Летом выйдет сборник рассказов, то есть сейчас я пишу рассказы для этой книги. Весной выйдет новый эссе, в котором я описывала то, как я живу с нашей собакой. Я перевела роман «Милый мой город», то есть мы с Александрой Гуделевой, мы вместе перевели «Милый мой город» довольно давно, поэтому перечитала его, готовясь к нашему ток-шоу. На этот раз я читала книгу как обыкновенный читатель, и у меня при этом было ощущение, будто я читаю чей-то тайный дневник. Какое впечатление вы бы испытывали, вы бы хотели создать у читателей
знакомящихся с этой книгой. Какие чувства они должны были испытывать, по вашему мнению? 저도 사실 이 책을 번역한 지가 꽤 돼서 톡쇼를 준비하면서 다시 한번 읽었는데요. 번역을 위해서 읽는 것이 아니라 책 자체에 대해 관심을 갖고 읽는 독자로서 읽어봤을 때 저는 마치 누군가의 비밀 일기장을 훔쳐보는 것 같은 느낌이 들었습니다. 그래서 혹시 작가님은 독자들이 이 책을 읽으면서 어떤 인상을 받기를 원하셨을까요? 아니면 어떤 느낌을 받겠구나 하고 생각하셨을까요? 달콤한 나의 도시에 대한 질문이시더라고요. 네. 아마 이 달콤한 나의 도시라는 책에 대한 질문으로 들었습니다. 먼저 여기 이 제 책들이 3권이 러시아어로 번역이 되어 있다고 알고 있는데요. 이 달콤한 나의 도시는 이미 오래전에 번역이 되어서 지금 구하기가 좀 어려우실 거라고 들었습니다. 네. Я поняла, что этот вопрос касается книги «Милый мой город». И я вообще-то перевела, то есть я знаю, что 3 мои книги переведены на русский язык. А что касается этого романа, поскольку я знаю, его уже нельзя, нигде не купишь, потому что был давно вышел. 이 제목은 달콤한 나의 도시인데요. 예, 여기서 도시는 저의 도시이기 때문에 서울입니다. 네. Если дословно перевести, это звучит так: сладкий мой город. Но мы перевели «Милый мой город». Вот. И поскольку, что касается конкретного города, это, конечно, речь идет о Сеуле. 그래서 여기 오신 많은 분들께서 이제 제가 어떤 소설을 쓰는 사람인지 궁금하실 것 같은데요. 저는 이제 주로 이렇게 도시에 대한 이야기, 그리고 여기에도 이건 다음 책인데 여기 띠지에 도시 기록자 정희현 이렇게 써 있습니다. 이렇게 저는 주로 큰 도시에 사는 사람들과 그 사람들 도시의 삶에 대해서 관심을 가지고 작업을 해온 작가입니다. 그 도시적인 일상 속에서 서로 관계를 맺기가 힘들잖아요. 아마 이 알마티도 큰 도시라서 비슷할 것 같습니다. 그런 개인들의 소외, 고독, 오해 이런 부분들에 관심을 가지고 계속 소설을 써왔습니다. Я в основном пишу о городах, исключительно о больших городах. И я пишу, то есть точнее я пишу о людях, которые живут в этих городах, и их жизни, и их отношениях между этими людьми, и одиночество, и недопонимание. 그래서 이 소설에는 이제 30대 여성 주인공이 나오는데요. 소설을 쓸 때 이 소설의 독자들을 비교적 명확하게 생각을 했었습니다. 이 소설의 주인공과 비슷한 삶을 사는 사람들, 굉장히 평범한 그런 사람인데요. 그냥 그런 큰 도시에 사는 어떤 그런 여성들이 인물의 감정이입을 하면서 읽어주시면 좋겠다라는 생각을 했습니다. 네, 여기에서 중요했던 것은 그 조건에 여성이라는 조건, 남성도 마찬가지입니다. 도시인의 국적은 없었다는 것입니다. 저는 그 현대 메가시티의 삶은 대부분 비슷하다고 생각을 합니다. 그가 사는 곳이 서울이든 도쿄이든 뉴욕이든 알마티이든 하루 그 30대, 40대 직장인들의 하루 일과를 들여다보면 다 비슷할 것 같습니다. 고민 같은 것들도 다 비슷할 것 같고요. 그래서 그런 도시의 인물들이 제 소설을 읽고 각자 자신들의 삶을 돌아보기를 바랐던 것 같습니다. Я хотела, то есть главная героиня этого романа, ей за 30 лет, и когда я писала этот роман, я очень четко представляла, какой должна быть моя героиня. Вот. Это я описала в этой книге о жизни, то есть жизни
молодых женщин. И это не важно, у нее какая национальность, может быть кореянка, может быть американка, может быть японка, не важно. Вот. И потому что я считаю, что жизнь женщин исключительно очень похожа друг на друга. Вот. И я хотела еще выразить, то есть описать их жизнь, их проблемы, их тревоги. 인물이 30대인데요. 30대는 당연히 충분히 어른입니다. 그러나 이 소설 속의 그들 인물들은 내가 정말 어른이 맞을까? 이렇게 계속 은밀하게 비밀리에 의심을 혼자 하고 있습니다. 저 또한 그랬던 것 같습니다. 그 세상이 정해놓은, 사회가 정해놓은 어떤 틀과 개인의 정체성 사이에서 갈등을 하기도 하고요. 원래 저는 성장서사를 무척 좋아하는데 잘 살펴보니까 사람은 어떤 20살이 된다고 해서 성장이 끝나는 것이 아니라 어른이 된 후에도 저도 아직까지 계속 성장을 조금씩 하고 있더라고요. 그래서 이 소설이 어른들을 위한 하나의 새로운 성장 소설이 되기를 바랬습니다. Конечно, если человеку за 30 лет, конечно, он взрослый по нашим меркам. Главные герои, то есть персонажи в этом романе, они, конечно, все взрослые, но они все время сомневаются в том, что действительно они взрослые. То есть и они их волнуют, по каким меркам они являются взрослыми. Вот. И после того, как они даже стали взрослыми, они все время их многие вопросы волнуют, и многие проблемы возникают, и они не могут решить эти проблемы. И вот я о них хотела писать. Это очень... Вообще-то, когда я сама узнала об этом, я была очень... я очень удивилась. Вот я знала, что роман «Милый мой город» печатался в газете «Чосонильбо». У нас есть такая газета в Корее. Но только недавно узнала, что это происходило ежедневно. То есть каждый день она должна была писать эпизоды. Было напечатано 129 эпизодов с октября 2005 года по апрель 2006 года. Вы не могли бы немного рассказать о том, как это случилось? Это должно быть с нелегким лечением, поэтому я думаю, было бы хорошо, если бы вы могли нам рассказать, почему вы решили писать эпизодами, что вам понравилось, а что вызвало трудности в процессе этой работы. 달콤한 알고서 조선일보에 연재하셨다는 걸 알고 있었지만 1일 연재였다는 건 사실 최근에 알았거든요. 그래서 2005년 10월에 시작해서 2009년 4월까지 무려 129회에 걸쳐서 연재를 하셨잖아요. 그래서 그때 얘기 잠깐 해주실 수 있을까요? 쉽지 않은 결정이었을 텐데. 예. 벌써 이게 굉장히 오래전이에요. 20년 전입니다. 거의. Это было очень давно, это было 20 лет назад. 이제 당시 저는 막 책 한 권을 출간한 굉장히 젊은 소설가였습니다. 네, 그런데 이제 조선일보는 한국에서 가장 큰 신문사예요. 구독자가 가장 많은 아주 큰 신문사에서 연재 소설 제안을 해왔을 때 지금 같으면 그렇게 놀라지 않았을 수도 있는데 당시에는 이게 무슨 말이지? 라고 할 정도로 제가 제대로 이해하지 못할 정도였습니다. Когда мне предложили газета «Чосонильбо», это одна из самых
крупных газет в Корее. Когда мне предложили писать роман, я была очень... Я не поняла, что происходит. То есть почему мне, начинающему писателю, который всего лишь одну книгу выпустила, вот, предложила такое, сделать такое предложение. 어저께 제가 어떤 그 신문 기자분과 인터뷰를 했었는데 이제 똑같이 이 이야기가 나왔었습니다. 그래서 제가 한국에는 그러니까 굉장히 놀라시더라고요. 어떻게 그렇게 매일매일 신문을 소설에 실는 일을 할 수 있는가 놀라셨는데 한국에는 저의 세대 이전에 저로부터 몇십 년 전에 굉장히 조금 신문에 그렇게 일일 연재로 소설을 실는 전통이 있었습니다. 1950년대, 60년대에 계속 문학적 전통이 있었어요. Вчера у меня было интервью в редакции Курильбу, и там тоже об этом речь зашла. И когда я сказала, что я каждый день писала, то есть каждый день в газете выходил эпизод, и он, журналист, то есть Владимир, он очень удивлен. Вот. Но где-то 1950-е годы 20 века, 60-е годы, была такая традиция, что писатели, они писали каждый день в газетах. Вот. 이제 제가 그 당시에는 그 명맥이 끊겨 있을 때인데 아마도 이제 그것을 새로 젊은 사람이 이어보면 어떻겠는가라는 생각에서 제안을 하신 것 같습니다. 부담감이 저는 매우 컸고 어떤 결정을 할지 고민을 많이 했지만 그래 한번 해보자 이렇게 결심을 하게 된 데에는 그 한국의 젊은 소설가로서 어떤 오기 같은 것 때문이었던 것 같습니다. 당시에는 한국에서 그 한국 소설이 많이 읽히지 조금 않았던 때였습니다. 젊은 사람들은 특히 한국 소설보다 일본 소설이나 다른 미국 소설 이렇게 외국 소설이 더 널리 읽힐 때였고 한국 작가의 소설은 재미없다, 좀 낡았다, 감각적이지 않고 현실과 동떨어져 있다. 20년 전이기 때문에 그런 말들이 젊은 작가인 제 귀에 늘 들렸습니다. 그런데 그렇지 않다고 여러분들이 읽지 않을 뿐이지 한국의 젊은 소설도 재미있고 현실감이 있고 충분히 그렇다는 것을 내가 증명하고 싶다라는 어떤 의지가 있었습니다. Как раз когда мне предложили писать эпизодами, как раз была оторвана эта традиция, то есть больше не писали так. Но они хотели, чтобы я, как будучи молодой писательницей, продолжала эту традицию. Вот. Как раз в то время многие читатели Кореи не любили, как ни странно, не любили корейскую, то есть отечественную литературу. То есть многие читали переводную литературу. То есть книги японских писателей, книги там, американских писателей. И все почему-то думали, что корейская литература какая-то скучная и неинтересная, и оторванная от реальности. Вот. И я хотела просто им показать, что корейская литература далеко не такая. 연재를 시작하고 곧바로 제가 상상해보지 못했던 아주 많은 일들이 일어났습니다. 너무나 많은 분들이 제 소설을 따라 읽었고 그 소설에 큰 관심을 보였습니다. 이제 그런 것이 물론 감사하기는 했지만 개인적으로는 제가 두려움이 많은 사람이라 좀 두렵기도 했었던 것 같습니다. 그래서 흔들리면 안 된다라고 스스로 생각을 했고 이제 마음을 단단히 먹으려고 노력을 했습니다. 그리고 이제 그 소설이 이렇게 출간이 조금 후에 이렇게 출간이 되어서
굉장히 큰 한국에서 베스트셀러가 당시에는 되었었는데 그런 것에도 조금 흔들리면 안 된다라는 생각을 많이 했었고 그 뒤에 어떻게 보면 이 뒤에 이 작품을 대중적으로 대중적이라는 것보다 좀 문학적으로 이것과 다른 작품을 쓰고 싶다. 새롭게 나를 또 계속 바꿔가고 싶다라는 생각을 계속 했었던 것 같습니다. Как только я начала выпускать роман сериями, произошло много вещей, которые я никак не могла представить себе. Многие читали мой роман, словно смотрели сериалы и проявили к нему большой интерес. Это было приятно, конечно, я была благодарна, но в то же время это меня очень пугало, и я старалась, чтобы слава не вскружила мне голову. Вот. И потом, когда вот эти эпизоды собраны, и вышла книга, то есть роман вышел, и он тотчас стал бестселлером в Корее, и потом мне захотелось написать какую-нибудь другую книгу, не похожую на эту книгу. 그러니까 지금 이제 작가님이 이제 다음 소설 이제 그에 대해서 얘기를 말씀을 드려야 될 것 같은데 달콤한 나의 도시 다음에 나온 장편 소설이 너는 모른다였는데요. 그 소설은 장르나 소재 모두 서로 다른 성격을 띠고 있는 걸로 알고 있거든요. 너는 모른다의 경우 추리소설 형태를 유지하고 있는데 혹시 처음 쓰실 때부터 추리소설 염두에 두셨는지 이제 궁금합니다. Следующим романом после «Милый мой город» стал роман «Тебе ли знать?». Поскольку я знаю, эти два романа имеют разные характеристики с точки зрения жанра и тематики. «Тебе ли знать» сохраняет форму детективного романа. Изначально вы это имели в виду, когда писали этот роман? 여기는 좀 없는데 너는 모른다는 이제 러시아어로도 번역되어 있는 두 번째 장편 소설입니다. 요 앞에 나온 달콤한 나의 도시와 정말 정반대의 느낌이어서 한국의 독자들은 똑같은 사람이 쓴 거 맞나라고 할 정도로 그런 반응을 보여주셨습니다. Здесь, то есть у меня этого романа сейчас нет, но это совершенно другого жанра, и многие думают, что, может быть, этот роман написал какой-нибудь другой писатель. Все как-то удивились. 소설은 추리소설의 형식을 하고 있지만 실제로는 그 추리소설은 아니었습니다. 추리소설이라기보다는 추리소설의 반대에 있는 안티 추리소설이다 이렇게 이제 혼자 생각하고 시작한 작품입니다. То есть этот роман написан в форме детективного романа, то есть он написан, но на самом деле это роман как раз находящийся на противоположной стороне детектива. Так что в каком-то смысле он начинается как антидетективный роман, то есть я так считаю. 일반적으로 추리소설이라는 장르에는 어떤 규칙이 있잖아요. 어떤 안전한 세계에 어떤 미스터리한 사건이 일어난다. 범인을 추리한다. 범인이 잡힌다. 다시 세계가 안전해진다. 이제 그런 공식이 있는 것 같습니다. 그런데 현실은 그렇지 않다는 생각이 들었습니다. 범인 한 명이 잡힌다고 해서 세상이 정말 안전해질까라는 의문이 있었습니다. Существует общее правило, применимое к жанру детектива. В мире, который кажется безопасным, происходит загадочное происшествие, виновника ищут, потом преступника находят, мир снова становится безопасным. Но я думаю, что мы живем в другом мире, непростом мире. Я задавалась вопросом, станет ли мир действительно безопасным просто потому, что будет пойман один преступник. 조금만 덧붙이자면
그 어떤 사건이 일어나면 저는 그 사건을 둘러싼 사람들의 내면에 더 관심이 많았던 것 같습니다. 뭐 제가 발끝도 못 따라가겠지만 뭐 토스토예프스키적인 어떤 상상력이랄까요? 그런 데 관심이 더 많습니다. 네. 그리고 거기에다가 그 어떤 뭐 사회적인 시스템이나 구조가 그 사람을 한 개인을 그렇게 만들었는가라는 것이 먼저 궁금해지고 문학적으로 풀어내고 싶어지는 것 같습니다. Вообще-то, когда, то есть меня больше всего интересовало, когда происходит какой-то неприятный случай, меня интересовало людей, которые связаны с этим случаем, то есть происшествием, и как раз вот их внутренний мир, то есть что их волнует, о чем они думают. Ну, конечно, сравнить неловко, неудобно, но меня очень, то есть я хотела воображать, как великий писатель Достоевский. Вот. И меня интересовало, какая социальная система и какая социальная структура повлияла на них. 너는 모른다. 그 작품을 얼마나 오랫동안 집필하셨는지, 그리고 집필하시면서 더 신경 쓰신 부분이 있는지 궁금합니다. Сколько времени у вас ушло на написание романа «Тебе ли знать»? Было ли что-то, на что вы обращали особое внимание при его написании? 네. 그 작품은 순수하게 초고를 쓰는 데만 1년 정도 걸렸습니다. 저는 1일 연재를 많이 한 편이라 온라인 사이트에 1일 연재를 했었고 그 출판사와 함께 그다음에 거기는 장기 밀매, 장기 이식이라던가 아니면 또 뭐 디아스포라 뭐 그런 화교 이런 것들 제가 잘 모르는 전문적인 부분들이 아주 많이 들어있는 소설이었기 때문에 중간중간에 전문가들의 도움을 많이 받았던 기억도 납니다. 도입부에 물에 떠내려오는 시체를 아이들이 발견을 하면서 시작을 하거든요. 그것을 묘사하기 위해서 한국의 국립과학수사연구소에서 부검하는 의사분을 만나서 인터뷰를 했던 기억도 납니다. Написание первого черновика заняло около года. Я писала его каждый день на интернет-сайте, как «Милый мой город». И поскольку это был роман, содержащий много терминов, информации, с которой я не была знакома, например, о пересадке органов и проживании китайцев за рубежом. Поэтому я пользовалась большой помощью экспертов. Чтобы описать поведение труп, найденной в воде, я взяла интервью у судебного медицинского эксперта, работающего в Национальном исследовательском институте судебной экспертизы. 조금 전 질문에 연장선이라고 볼 수 있을 것 같은데요. 약간 이게 너는 모른다는 어떤 의미를 가질까요? Может быть, это продолжение предыдущего вопроса, что для вас значит роман «Тебе ли знать»? 그 소설은 비로소 내가 정말 소설을 통해서 하고 싶은 말이 뭔지 제 소설의 큰 주제가 무엇이기를 내가 원하는가를 알게 해준 작품인 것 같습니다. 많은 인물들이 나오고 그 인물들이 각각 등장해서 하나의 챕터씩을 이끌어가는데요. 서술 방법의 차이에 대한 고민도 많이 있고 그 작가는 어떻게 그들의 서술을 통제할 수 있는가 하는 좀 기술적인 부분에 대해서도 한 단계 공부를 더 많이 할 수 있었던 작품입니다. Это для меня очень замечательный роман, благодаря которому я поняла, что на самом деле хотела сказать в своем романе. Какой хотела видеть его главные темы после долгого периода блуждений в темноте.
Здесь есть разные персонажи, каждый из которых является главным героем определенной главы. Соответственно, я много думала о различных методах повествования, и это было задание, которое позволило мне сохранить, серьезно изучить технические приемы того, как писатель должен контролировать свое повествование, когда разные персонажи смотрят на одно и то же событие со своей собственной точки зрения. 작가님 등단하신 지가 대략 20년을 조금 아까도 말씀하셨지만 넘었는데 굉장히 활발하게 집필 활동을 하신 걸로 알고 있거든요. 문득 작가님은 집필할 에너지를 어떻게 얻으실까요? 네. 저는 젊은 시절에 일을 많이 했었고 지금은 힘들어서 꼭 그렇지는 않습니다. В молодости я писала очень много, но сейчас уже не могу так писать. 예전에는 무턱대고 계속 이렇게 밀어내는 방식으로 일을 했었습니다. 왕성하게 많이 생산을 해내는 것이, 그러니까 많이 쓰는 것이 되게 중요하다고 믿었고 실제로 중요한 시기가, 작가적인 어떤 시기가 있었던 것 같습니다. 그런데 이제 지금은 최근에 10년 동안은 그렇게 생각하지 않게 되었습니다. 이렇게 사람이 스위치를 이렇게 껐다 켰다 하듯이 스위치를 올린다고 글을 쓸 수는 없는 것이기 때문에 그 스스로 자신을 잘 관리하고 조절하면서 물 흐르듯이 흘러가야 오랫동안 쓸 수 있다라는 생각을 하게 됐습니다. Тогда я считала, что самое главное – это высокая продуктивность в своей работе. И действительно очень много работала. Но за последние 10 лет я стала думать по-другому. Я больше не могу так работать, ведь я не машина. Поскольку энергия ограничена, я пришла к выводу, что не надо переутомляться. Нужно контролировать свою энергию и слушать свой внутренний голос. Я думаю, что именно так мне нужно поступать, если я хочу долгое время писать книги. 재작년에 상냥한 폭력의 시대가 러시아 톨스토이 문학상의 후보에 올랐잖아요. 저와 공역자가 번역한 바깥인 여름도 후보에 올라서 반가웠던 기억이 있습니다. 혹시 그 소식은 누가 전해주셨는지 기분이 어떠셨는지 궁금합니다. Мы знаем, что позапрошлом году сборник рассказов «Когда причиняет добро» попал в длинный список литературной премии «Ясная поляна». А поскольку сборник рассказов «А вокруг было лето», который мы с Александрой Валентиновной вместе перевели, также тоже попали в длинный лист этой премии. Мы были рады из-за них, за вас. Мне любопытно, кто вам об этом сказал? И какое чувство вы тогда испытывали? 어떻게 알았냐고 물어보셨는데 아무도 알려주지 않았습니다. 그래서 Она спросила меня, кто сказал, но никто, если честно, никто не сказал мне об этом. 네, 그래서 신문 기사를 보고 알았고요. 한국 작가들이 이제 뭐 당시에 외국의 문학상을 받거나 후보에 올라 있는 그런 상황들이 있다 이렇게 그거를 이제 리뷰하는 기사였는데 아마 한국에는 한국문학번역원이라는 단체가 있어서 국가기관입니다. 그곳에서 이제 그런 것들 다 상황들을 알고 있어서 이제 거기에 취재를 해서 알게 된 그런 기사였습니다. 그 기사를 통해서 제 작품도 러시아 톨스토이 문학상에 후보에 올라야 했다. 10월에 결과를 기다리고 있다. 그 정도를 알았고요. 근데 그런 일이 있을 때 막 놀랍거나 기쁘거나 그런 적극적인 반응이 느껴지지는 않습니다. 아, 그런 일이 있구나 이렇게 생각을 합니다. 이제 그런 것보다 더 궁금하고 좋은 것은 그 러시아어로 읽으시는 그런 독자들이 내 소설을 읽고 있구나, 정말 읽고 있구나 라는 그 놀라움이 더 굉장히 큰 것 같습니다. 신기하기도 하고 네, 어떻게 읽으셨을까 매우 궁금하기도 합니다.
Я об этом, конечно, прочитала в газетной статье. Это был обзор корейских писателей, победивших и номинированных на зарубежные литературные премии. Еще есть у нас в Корее есть институт перевода корейской литературы, который поддерживает всякие переводы на иностранные языки. И там тоже была новость. Поэтому благодаря этому еще институту я узнала об этом. Вот. Я узнала, что моя книга также была номинирована на литературную премию «Лесная поляна» в России и ждала результатов в октябре. Но если честно, когда происходит что-то подобное, я не испытываю никаких особых эмоций, таких как недоумение или радость. Я как бы наблюдаю со стороны и думаю, вот что происходит. И сам факт меня удивляет. Вообще-то меня больше всего интересует, как читали российские читатели. То есть какая реакция. Вот что меня больше всего волнует. 보통 단편집 제목 얘기를 좀 해보고 싶은데요. 사실 제목이 좀 재밌습니다. 그래서 보통 단편집의 제목은 단편집에 실린 단편 중 한 작품의 제목으로 하는데 상냥 폭력의 시대는 아니거든요. 할 수 있을까요? 아, 그게 근데 한국적인 상황인지 여기에서도 그러시는지 잘 모르겠지만 네. Обычно название сборник рассказов совпадает с названием одного из рассказов в сборнике, но в этом сборнике нет рассказа с таким названием. Есть ли на это причина? 아, 네, 제목을 물어보셨는데 한국에서만 그런지는 모르겠지만 어쨌든 네네 이제 그 제목에 대한 제목인 소설은 없습니다. 그런데 그 소설들을 여러 편을 쭉 거기 수록된 소설들을 읽으면서 메모를 했는데 여러 단어 혼자 메모를 하니까 그 중에 상냥, 함, 폭력, 시대 이런 낱말이 따로따로 눈에 띄었고 이제 그것들을 한번 만들어 본 제목입니다. 그래서 그 러시아어 제목은 다른 걸로 알고 있는데 한국에서는 한국 제목은 상냥한 폭력의 시대가 언제입니다. 그 세 가지가 다 주인공이라고 할 수 있어요. Тогда конечно, да, нет этого такого названия рассказа. Вот. Тогда я стала записывать слова просто и простые предложения, которые приходили на голову, когда я читала несколько рассказов подряд. Среди них были такие слова, как «любезнь», «насилие», «эпоха». Я объяснила их, и получилось такое название. Дословно можно перевести «эпоха любезного насилия». 그 출판사 내부에서도 제목이 특이하다라는 낯설다 이런 말들이 있었지만 그 낯설게 만들기에서 오는 효과도 있었던 것 같습니다. 네, 그 상냥과 폭력은 반대되는 말이잖아요. 네, 그래서 그것이 어떻게 존재하지라고 하지만 저는 이 시대에 2010년대 이후에 그 세계 어디에나 폭력은 폭력인데 직접 때리는 것이 아닌 겉으로는 상냥함을 느끼지만 내 내면에서는 그걸 폭력으로 받아들이는 어떤 그런 것들이 생겼다고 생각을 했습니다. Главного редактора и многих сотрудников издательства смущало это название, но я на этом настояла. Я тоже знала, что это непривычное сочетание, конечно, это насилие и любезное, это не сочетается. Но я подумала, как раз вот именно такое сочетание может привлечь внимание читателей. А тут главное, просто я хотела здесь написать, то есть показать, что любезность это не всегда, эта любезность может стать насилием. То есть вот это хотела я показать в этом сборнике рассказов.
Может быть, кто-то читал эту книгу. Вот именно вот, эта книга есть, то есть попала в длинный список литературных премий Ясной Поляны. И 책인데 그 책인데 вот такая книга, да, есть. 이 단편집에서 작가님이 표현하고 싶었던 거 좀 궁금합니다. 네. 그 상냥한 폭력이라고 말씀을 드렸었는데요. 당시 한국 사회에는 이게 이제 2010년대 중반, 후반 이렇게 쓰였는데 특히 서비스 업종 근무자들한테 고객에게 상냥한 태도를 취해야 한다는 어떤 압박이 있었습니다. 예를 들어 집에 냉장고가 고장이 났을 때 그 뭐 삼성전자 이런 데 소속된 수리기사, 서비스 기사님이 집에 와서 고쳐주고 가면 다음날 어김없이 본사에서 전화가 옵니다. 어제 수리기사의 그 친절도가 어땠는지 별점으로 5점 만점에 몇 점인가요? 평가해 주세요. 그러면 저는 생각을 하게 되죠. 몇 점이었다. 이걸 사람과 나의 태도를 몇 점이라고 해야 되지? 라는 것도 저는 새로운 폭력의 그 일환이 아닐까라는 생각을 했습니다. В то время в капиталистском обществе, особенно в отношении работников сферы услуг, существовало давление, требующее быть любезными к клиентам. Например, если у вас сломался холодильник и вы вызвали специалиста по ремонту из компании, производящей этот холодильник, чтобы он его починил, на следующий день вам непременно позвонят из главного офиса этой компании и попросят оценить вежливость их сотрудника по 5-балльной шкале. Я думаю, что эта подобная ситуация является новой формой насилия. 상냥하다라는 것과 착하다. 이게 사실은 이제 러시아어로는 착하다는 것을 단어를 썼는데 이 상냥하다의 기준이 뭘까요? 그러니까 каков стандарт любезный к вам? Вообще-то по-русски перевели, то есть в русском названии есть добро, не любезность. То есть добро, не любезность. Это как-то, в общем, каков стандарт любезный? 상냥함은 좀 착함이랑 조금 다르다면 러시아어의 뉘앙스 정확하게 모르지만 상냥한 것은 어떤 친절한 태도에 가까운 것 같습니다. По-корейски 상냥하다 – это любезное отношение к другому. По-русски тоже так, нет? Любезный. Да? 겉으로는 좀 친절하고 상냥한 얼굴을 하지만 뒤에서는 꼭 그렇지 않다는 것, 그리고 이제 그런 것들이 수면 아래 가라앉아서 점점 쌓여가고 모멸감, 화, 스트레스 이런 것들을 사람들로 하여금 그런 어떤 집단적인 상처들을 가지게 한다는 것이 중요한 것 같습니다. 그리고 우리가 누군가는 가해자, 일방적인 가해자가 아니라 그 상황의 폭력의, 그 상냥한 폭력의 네트워크에서는 다 나는 이 사람의 뒤통수를 때리고 이 사람은 나를 때리고 저 사람은 나를 때리고 이렇게 서로 가해자이고 피해자이고 공모자가 아닌가 하는 그런 생각을 해봤고요. То есть мы стараемся быть любезными многим, да, и стараемся показать, то есть, относиться хорошо, но это если на самом деле не так, у него негативные эмоции накапливаются, и тем самым тот, кто повредил, он может стать то есть нет такого четкого человека, который может стать только вреда носить. То есть он может, один и тот же человек может
приносить вред и добро. То есть вот такое значение. Вот я вижу, что вы очень устали, что, наверное, тебе лучше время уже... А может мы закончим А. этот вопрос? Объясним почему. Что? Почему в русском языке? Почему? Или да, вот. 마지막으로 궁금한 게 러시아어로는 이제 제목을 좀 바꿨는데 그 부분만 하고 이제 질문을 하면 어떨까 싶어요. 러시아어로는 일단 제목을 좀 바뀌었는데 이거는 조금 제가 그래서, 먼저 я слышала, что на русском языке 그러니까 이게 한국어로 상냥하다는 뉘앙스가 분명히 한국어에는 있는데요. 이게 번역이 되면은 각 나라별로 뉘앙스가 달라지는 것이 참 재미있습니다. 그러니까 이 소설이 뭐 되게 몇 가지 언어로 번역이 되었거나 번역 중인데 그 일본에서 제가 이 책을 가지고 이야기를 한 적이 있었는데 그 일본 작가들은 이게 일본에서는 야시시가 상냥한이거든요. 그렇게 번역이 됐다고 하니까 미국 작가들이 야시시 상냥한은 젠틀이 맞나 카인드가 맞나 이렇게 뭐 본인께 토론을 하시더라고요. 적절한 게 무엇인가 상냥함에 맞는 그런 풍경이 되게 흥미로웠습니다. 저한테는 이 상냥함이라는 것이 러시아에서는 어떤 단어가 있겠지만 그 단어는 정말 사실은 크게 중요하진 않다고 생각해요. 그 외부적으로 바깥으로 부드럽고 나긋나긋한 어떤 태도를 취함으로써